Парень, к которому я повернулся и абсолютно не пожалел, потому что это был особенный тембр. Это Дмитрий. Это был стресс, который я не испытывал очень давно. Я очень рад. Добро пожаловать в твою команду. И уже не стесняться, уже не надо вот это вот. вот. Все уже, уже пошел. Класс. Когда еще маньянки намают этот поруч. Когда были слепые прослушивания, я вообще чуть ли на чемоданах сидел. Вот-вот-вот должен родиться ребенок. И давайте все Диму поздравим, у него родилась дочь. У моей девочке уже был день. Поздравляем, поздравляем. Я думаю, что ангел-хранитель такой вот. Твой замечательный, будет uh, тебя сопровождать и помогать в борьбе с uh, сильным соперником. Это Скорупская Лидия. <клес> Долгий час эта яркая девчина ховалася за спинами інших виконавців. И на проект Лидия пришла, чтобы навсегда распрощаться с ролью бек-вокалистки. Для меня это мощный старт в моей жизни, на который я хорошенечко обопрусь и пойду дальше. До конца надеялся, что это будет мужчина. Это было бы честнее, вот скажем так, вот лично для меня, комфортнее с точки зрения соревнования между мужчинами. Мне стало немножко страшно то, что он взрослый, у него уже есть очень большой опыт. Группа Aerosmith, I don't wanna miss a thing. Эта песня абсолютно его, Начала пристреливаться, а что же в этой песне буду делать я? Мне не нравится тебе открытый звук. А -а -а, звук. Treasure, а -а -а. Она думала, что я поставлю ее с какой-то девочкой петь и а, какую-то динамичную песню игривую, где она будет красоткой дивой. Мне кажется, она подобломалась чуть-чуть. Ну хорошо, такой облом нужен, покажи себя в этом. Если для Лидии с вокальной точки зрения испытания, то для э, Димы это испытание артистическое. Потому что из него я хочу достать артиста. Не куда это? Я очень надеюсь, что они оправдают мои ожидания, потому что это эпическая песня, и я хочу, чтобы они эпически выступили. Лідія Скорубська. Його високі ноти здатні торкнути серця не лише наставника, а й всіх глядачів. Дмитро Гедрович. Давай. Все. Співочу бійку розпочато. I could stay awake just to hear you breathe and watch you smile while you're asleep while you fly away you dreaming I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you, every moment. is there Cause yeah. Чтети очі, что то пропустить, когда такие дети на нашей сцене. Дякую вам, Лидия, Дмитро, Аня. Мне понравился э, напор ребят. Но мне так было их жалко, потому что, мне кажется, тональность не ваша, ребята. А вот, это тональность? Вот, ну, я нос? не знаю, просто, Сереж. Но, Нет, а, ну, проблема, проблема была, ну, небольшая была, я, я согласен. Дело в том, что мальчик-девочка все равно отличается. Это, это очень сложно, потому это, что и, и девочка в одной в да, поет, да, да, да. мальчик в это, другой. Это было не... Боже, был был я один проживаю за своих. Ну, это что вы, кстати, я здесь а, 220 вольт. Вот а здесь. Я не там Отсюда такие... Такие искры, просто я, но ну, на самом деле, мне кажется, только ну, это и помешало, наверное, мне слушать песню, потому я что. Я мешал. Нет, нет, помешало Господи. то, что всю песню ребята старались достать эти ноты и, и, и в каких-то муках номер. Вспомни, как вспомни как... Ну ты понимаешь, все равно у него все равно все через, когда. Понимаешь, но когда, когда очень... это хрип, это же заметно. А когда просто человек не может достать ноту, это совсем другое. Ну, Сереж, ты извини, ну да, просто ты понимаешь, ну вот парень мучился... мне. Тебе первый раз в истории. Бачу, що Ані Лорак сварилась своїм. Ми тут не сваримося, ну, просто... це залишається. Це так цікаво, неприємно. Ти слово хуліган, ми знаємо я, чесно кажучи, навіть не, не то, що не я взагалі не знаю таке тональність. Молодець. От, е, в тому сенсі, що я думав... Ну я що думав, ви ж учений я чоловік. Слухав пісні, а... я слухав пісня. Я знаю що тональність, я маю на увазі в цій. Зараз ну, в ці надо пісні. сказати. Я, я просто думаю, що не це головне. І мені вистачило ноток, мені вистачило напору, мені вистачило енергії. Мені трошки не вистачило музики. Тайлер він, він, він знаєш, бавиться цими нотами. Ну, так. У него это все постоянно ну, Он сам написал, да, поэтому да, сам це, да, чувствует Мне казалось, что вы очень думали Про то, что вы спеваете У меня как раз претензий до взятых нот не было Большое спасибо, Станислав Ох, Тамара А вас все за что вам? Мне кажется, что немножко было агрессивно. Я понимаю, что это батлс, это, би, это битва, но хотелось, чтобы ваши голоса лились, сливались. И, в общем, был такой дуэт. Вот этого мне не хватило, а так я, конечно, очень вам благодарна. Дякую, Тамара, и до наставника звертаемся. Серьезно. Так или иначе, я считаю, что вы очень мощно, очень здорово прозвучали. Да Было не просто вас э, соединить Тем не менее, я лично, как тренер, как наставник Очень доволен вашим выступлением Сейчас вы выдали Ну что, час встать не на рушничок счастья А на такой рушничок решения Перед тренером, Сереж, варто убирать Кто? Лидия? Че, Дима? Кто остается с нами? Фу Я думаю, что очень важно, чтобы артист на сцене эм, владел не только голосом, но и собой. В данном ключе я выбираю Лидию. Лидия! Я буду делать все возможное, чтобы не подвести тренера, чтобы не подвести его выбор и доказать, что не просто так он нажал свое время эту кнопку. Респект, я тебе желаю удачи и аплодисменты этого зала для тебя. Спасибо. За правилами нашего шоу на тебя чекает крадишка. И что станется это, мы узнаем, Просто зараз я оголошую крадіжку. Ні, цього не сталося. Святослав не вкрав, але Святослав знає шаную, шанує заповідь не кради. Так, да, побожний святислав не вкрав. Це було так душевно. Дякую, дімочка. Дякую. Щасливо. Для нього гаразд важніше бути рядом з сім'єю. Я йому желаю удачі бути хорошим папою. Наступної неділі бої сягнуть драматичної розв'язки. Ой, я не можу. Готові до бою, я так сподіваюся. У мене такі глазіщі, я собі думала, що це буде. Йо-майо, я ж англійську ніколи не співав. Градус емоцій зашкалюватиме. Є, бейбі. Це я поймала мусля, що я сижу отак все рівня. Дізнайтеся першими, хто посяде останні місця в командах. У мене сльози вискотували. Це було божественно. Я оголошую крадіжку. А що тут думати?